Привіт. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Я з Америки общаюсь, либо політика, або війна. Вот що цікавить інтересується Америки. Е, так, політика війна, саме так. Ну, я з Америки. Є якийсь опис американцам, може бути. Ну, як безпосередньо до американців, можливо, нема, а можливо і є. Я думаю, що так, от, ну, судячи з заяв Трампа і так далі, щось таке відчуття, що він саме усувається від вирішення цього російсько-українського питання. что так Я, я стараюсь выучить украинский язык, чтобы когда я приехал обратно в Украину, в Одессу, где есть мой дом, я не хочу говорить больше на мове оккупанта, скажу так. Это витается. Можно зараз, зараз, знаете, попрактиковаться, мной скажем так. Ну, вы говорите, если честно, я вас хорошо понимаю. Я просто Боюсь сам зараз общаться на украинском, тому що я, я думаю, я буду горіть що ти неправильно. Все. Ви знаєте, є в нас така одна розумна дуже мовно знавець. Вона каже: краще говорити українською з помилками, але почати говорити. Тому ну, якщо це на ваш, звісно, за вашим бажанням, якщо хочете, можна спробувати ну, ні тоді. То, то. Я не буду, скажімо, тиснути чи все робити щось таке. Тому як, ну, як забажаєте. Благодарю, дякую за это, если честно. Опять же, я, вы, как видите, по моему флагу, я за Украину. Так. И я больше тут пытаюсь троллить россиян, понять, почему они атаковали Украину. Хотя они там есть свои оправдания, 5 -е, 10 -е, они там, не то идет, если честно. Ну, как бы так. Ні, я вот у меня вопрос про Трампа, че не создается, то так вот ирано-израильский конфликт, он так хорошо, то там принял участие, победил. Ну насчет счет Иран, мы не хотим, чтобы Иран имел атомные бомбы. Нет, это понятно. но вот в вопросе российско-украинского, он что-то. этого, опять же, тут не, я, я, я бы считал, тут не Трамп виноват, тут виноваты больше демократы, которые в начале, когда взяли Крым, в 2014 году, был, в это время был Обам, Обама. Обама был, да. И, он в это время сказал, что не волнуйтесь, не надо ничего, якобы мы там с санкциями все сделаем. А санкции никогда не помогали, ну, потому что санкции ну, есть. Вы и... знаете, ну, уже Обама уже давным-давно, 12 лет то прошло, зараз на сегодняшний день уже, скажем, инший президент, он не первый ну, день, тот, не второй. Обама... А потом, был, а потом был Байден. А Байден это был, как бы, получается, от Обамы. Понимаете? Он сам, он всегда был неправ э, в международной политике. В любом случае, он уже был э, конгрессменом, э, с, ну, скажем, 50 лет. Он, он уже был в политике. Понимаете? Ні, ну розумієте, вже валити непопередників, то так. ну Вони зробили помилки. Добре, окей, я тут погоджусь, наприклад, на сьогоднішній день що от реально зробив Дональд. Що лучше його зробить, понимаєте, Дональд, Думает, что с этим Простите за мое выражение Может я неправильно говорю Что с этим карликом можно договориться С этим карликом нельзя договориться И я думаю со временем он это поймет И уже будет более агрессивный Насчет политики Против, против России Если я был бы президентом Ну я бы не мог президентом Но если я был бы президентом Я бы сделал санкции на Китай огромные санкции на Китай, потому что они поддерживают Россию, и огромные санкции на Индию. Понимаете? Потому что любая война, она стоит деньги. Правильно ведь? Так. Ну, але тут снова таки никакого тиску про Россию я не, не почув, знаете, чтобы там... он до него телефонует, говорит, хороший парень, мы с ним хорошо поговорили, такой хороший парень, просто чудово ну, Трамп, всегда, Трамп всегда, Трамп всегда так говорит, он просто пытается всегда как-то Договориться. Это его как бы его сфера, И понимаете. получается, что больше тиски да на Украину, что Украина в том всему виной. Не было она просто вызвала войну. Украина ни в чем не виновата. Украина... Нет, это не разумело. если так вот сбоку посмотреть на поведенку и действия. что сделал Зеленский в белом доме тогда, когда был вот этот разговор, как который вы помните? было все правильно, если честно. Просто у нас, к сожалению, есть много американцев, которые считают, э, э, что мы не должны никуда внушаться. Но, опять же, Америка... Ну, ну меня, тут никто же, не она... говорит, что прям Америка будет вводить свои войска. Я с вами согласен. Кто с вами тут... Но, смотрите, Америка, она гегемон. Мы должны внушаться, чтобы не было огромных конфликтов и не было огромной войны. Понимаете? И, и мы нарушили это все, потому что, когда я помню, э, э, изначально э, еще Маккейн кричал, что мы Украине всегда поможем в 5-10. Правильно? Ведь мы как бы наших э, э, союзников, получается, предали. И мне это сильно не нравится, понимаете? Но это мое мнение. Ну, я вас почу. Может, у меня какие-то запытания у вас есть? Простите, я вас плохо понял. Возможно, у вас ко мне вопросы есть. Um, есть, и я, скорее всего, могу даже представить, какой будет у вас ответ. Uh, я бы хотел знать. Uh, Украинцы, если у них будет выбор на, на перемирие, на какое перемирие они были бы согласны? Ну, вы знаете, однозначной ответы я вам не дам. Вот. Шановные панство, сколько часу происходит данный YouTube-канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей! І якщо е, перемірня, як ви кажете, от по лінії бойового зіткнення, це mm -hmm. означає, що це війна ще відкладається. Ну тобто, якийсь буде час, рік, два, три, Росія ще підназбирає ресурси, якесь ще, скажімо так, м'ясо підросте, да? ще десь з якоїсь північної Кореї завезуть людей, і знову попри там будь-який привід знайде сама себе обстріляє, скаже, що це була знову Україна. Вот и снова попредали, она уже, ну, не а, Треба... а, как, а как вы думаете, есть, есть возможно, возможность э, э, то, что якобы перемирие будет в том, что, ну, в России не будет эти территории, которые они там якобы завоевали и все такое, ну, эти территории будут под Беретворцем. Под Это есть такая возможность? Под миротворцями добре, а хто буде здійснювати безпосереднє керування? Ну там ж багато ну, питань. є, ну, Житлово-комунальне господарство, дороги і так далі. Хто це? хто це буде забезпечити? Це ж на миротворці будуть. Адміністрація від якої країни буде керувати на цих територіях. Я з вами согласен. Я повністю з вами согласен. Я просто питаюся, як yeah. как би, бы, немножко поняти или не знаю, як правильно сказати. Я, я с вами полностью согласен, что мы не должны э, дать никакого, скажем, километра территории Украины, потому что тогда получается, тогда Китай может быть атаковать Тайвань, например, понимаете? Все да, такое. может быть. Это, это будут плохие последствия. Э, почему? Я не понимаю, почему... Нельзя агрессивно быть э, с Россией, потому что они какого-то черта боятся эту атомную державу, которая, я сам уверен, что и, их не атомные бомбы даже не, не работают, наверное, скорее всего. Да, можно, быть, они, может, они летали, да. Скорее всего, взорвутся, когда они будут лететь, понимаете? Да, да, да. да. Так что я бы, опять же, ну, если я был президентом, я, наверное, был бы больше бы агрессивным. Вот и все. А ти більше кажу, якщо навіть тут стане по лінії перемір'я якесь буде, а де потім гарантії, що він на країни Балки не піде. Запросто. Я вас не точно не почую. Кажу, якщо в, якщо в Україні стане перемір'я, то є гарантія, що він не піде на країни Балтії, Литву, Латвию и Эстонию. Пойдет, Он Он, он, і і он, он... Якщо в силу просто фізично, що Україна більше, що йому не її захопити ходу, то ті країни просто територіально вони невеликі, да? В ну, да. принципі, скажем, захопити зразу, а зранку всі встали, Опа, а там же, ну не дай Бог, звісно. А вже там вільнюс вже в окупації. і що а далі чому робити? Не було, А чому не було, не дай Бог, в Україні, я не понимаю. Ну, Україні теж, не дай Бог, звісно, не и хотілося. Ніхто не очікував від Росії там... таких дій там. В 2012 році я би не повірив, що там вони що вони нападати. Ну, але вже маємо те, що маємо. Ну так. Да. Ну, нічого, переможемо. Все буде добре. Як то кажуть, ми з друзями збираємо на дрони. І дрони збираємо, допомагаємо Збройним силам. Тут всі ну... приймають участь. так що... Я сейчас, не знаю, я сейчас хочу сделать свой канал ну, на YouTube, говорить с этими россиянами. И, может быть, если у меня будет какие-то деньги за это, я хочу все эти деньги давать Украине, скажу так. Ну, это очень летается. Это очень хорошо. Да. Да. Я думаю, вы победите. Я вас... Нет, так тут даже сомневаний нема. Просто хочеться трошки вже то швидше, бо дуже багато ну, людей гине. І кожна пауза, кожен день це чиєсь життя. Ну, угу. Тому от. А ви самі з якого города опять? Я з Києва. Ага. Я з я Одеси. Ну, я, я, я зрозумів, ви на початку да, сказали розмову, що ви з Одеси. А, Київ. А, хороший город, ну. Але... В Одесі просто було все рядом, а когда я був в Києві, у вас там все далеко відсюди. Ні, ну тут знаєте, як то кажуть, кажу, да, кожна жаба своє болото хвалить. Знаєте, так що тут не треба. Да. Одеса теж дуже гарна, Кожне українське місто дуже гарне зі своєю родзинкою, своєю, скажімо, такою особливістю. Тому тут... да. А ви можете розказати більше про флаг, який у вас взагалі, це бойовий прапор нашої армії. Чи... Казаки, если а, а, вы посмотрите а, картину а, Репина. А, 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 а это правда, что это как бы как украинский флаг, но он потом из-за крови стал черным и красным? Да, да, это да, правда, да правда, нет, это можно даже попробовать, это так оно и есть. Если попадает кровь, то он становится черно-черным. А еще на картине Репина, где вот казаки пишут письмо султану, там есть и желто блакитный ну, сине-желтый, правильно сказать, и червоно черный прапоры там, возле казака стоять. Правда, так вони звернуті. Потім, коли у ПАС сформувалася Українська повстанська армія, в 43-му році, вони взяли собі, як бойові права. Ну, була Україна, коли розпалася імперія империя, як я розумію, правильно, и стало как бы е, е, украинское государство в му году. Ну то типа в Синежов. Да. да. <свят> да а, мой вопрос. Есть еще другие какие-то флаги Украины, которые я может быть не знаю. Та, ну, це таких два Синя не, потом в кожного міста є свій герб, герб міста є, знаете там, в кожної бригади есть свій прапор, який тільки для цієї бригади, ну, назви дуже бригади, дуже гарні там, ну вон там, ледового походу, знаєте, там, князя там, ну багато є там. Но... А, насчет этот, простите, я не, может быть неправильно говорю сейчас, но вот это просполиты, где есть вот этот лев и... и, и, белое, все такое, как бы более от Львова или ничего-то не прав. Ну, герб нового Львова. Ну да, еще есть как бы флаг какой-то не, ну может и быть, там на мэре может и прапоромиста может быть, тут ничего ж такого же не mm -hmm. хорошо. Ну ладно, слава Украине, я буду троллить дальше русских. Хорошо, добрый, всего Если доброго. Если хотите, могу, чтобы поднять ваше настроение, могу вам сказать какой-то анекдот. Рассказывайте добрый, давайте не Смотрите, стоят три человека перед картиной Адам и Ева. И они пытаются понять их национальность. Вначале говорит британец. Они, наверное, британцы. У них нет эмоций. Они без чувств. Они точно британцы. Потом говорит француз. Он говорит, не-не-не-не, но-но-но-но. Они точно французы. Они голые, они красивые. Они точно французы. А потом говорит русский. не, товарищи, у них нету еды они без одежды. И им говорят, что они в раю. Они точно русские. <laughs> да, стоп, стоп, Хорошо, добрый. Дякую за анекдот, гарный. Хорошо, всего доброго туди. До побачення. Слава Украине. Героям слава. Так, ну, американец, у меня когда-то была уже с ним разговор, такой он трампист, ну, что сделаешь? Вильные люди, за кого хотят, за того голосуют. Так, а нам, як то кажуть, робити своє, підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, є як чисті сорти, найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави!